Вот они, мастера огненных дел, гости дорогие! Но это еще не все, это только начало, потому что настоящее их мастерство вы увидите чуть позже. Тогда кто ж победил-то у нас? Гость! Озера шли издалека, чтя сынов Сварожичей и внуки Перуна. Как на имени озера шли издалека, чтя сынов Сварожичей и внуки Перуна. С берегов Петровских к северным морям шли потомки россов племена славян. Был у речки мутной город.
заложен. Жили там и чтили родовой закон. Город наречен был именно Баграт. Город наречен был именно Баграт. А про новые лины мне песни говорят. Так про новые лины песни говорят. Из крик старинных нам про то известно. Слышат его веки, это писать место. Из крик старинных нам про то известно. Слышат его веки, это писать место. Красноильные озера шли издалека. Счастье в осморожничей вокруг. Мое милое чадо. Вышед из палаты, становился он посреди двора. То, увидев сила новгородская, бросается на него тысячами. У молодого княжича нет оружия, ни сбруи ратные за своим стемленным. Молодец ты, князь, но зачем на битву пошел, меньше не спросясь? Как заносчивый шведский воевода послание мне прислал. Если можешь, говорит, сопротивляйся. Ну, а я уже здесь и приню землю твою. Слыхали? А когда мне поведали, что пусть Жоры прибыли шведские воины на сотни кораблей, тут-то я и понял, нет времени думать, догадать и спорить навече. А надо браться за мечи и топоры и выгонять незваных гостей. С мечом в руках торговать не ездят. Я беду поднял, я дружину и вместе с ними отправились в их устье Ижоры. Спешил я. Моя верная дружина вместе с ижорцами примчалась к шведскому лагерю. Да и свалилась, как пуля на иноземных разбойников. Родина моя, верный сын, святой Софи, сила твоя велика. И во славу всей России будешь жить еще века. Дух свободы в каждом камне ты пронес через года.